Короче, он говорит, он уже ел. Ну, правильно дело. Короче, я взяла себе тарелку, и теперь он меня просит, тоже пожрать хочет. Это вот типичная черта итальянцев, когда он говорит, я пожрал дома, ну, прикол просто, я вам показываю. Вот. А теперь он смотрит мои тарелки, типа, я пожрал дома, и теперь, чтобы не удавиться от жадности, он, ну, я считаю, что это неприлично. Ну, это вам вот это вот национальность. Я вот конкретно вам факт говорю, он себе ничего не взял, типа он пожрал дома. Вот. Ну, кухня здесь, конечно, отличная. Вот в отличие вот в России мы ели, здесь, конечно, кухня, она, что касается сыры, они, конечно, мне